В Боровеньках отремонтировали мостик. Ну, как сказать, отремонтировали, похоже, его полностью заменили. Значит, опоры, наверное, остались, а верх из деревянного и поломанного ржавого заменили полностью. Не знаю, что это такое, что-то красивое. Вот дядя там накручен над Боровеньками. Не, Епифановка, это уже Епифановка. Там удаленно в Астрахань. Вот такие заливные луга. Наверное, когда-то Боровая очень сильно разливалась. Вон она пошла такой дугой, вдоль нее деревья растут. А я стою на высоком обрыве. Здесь в основном красные глины. Но иногда попадаются и меловые горы. Вот я и добрел до колонии байбаков. Вон там за деревом один, второй на пригорке, на самом верхушке. О, свистят. Увидели меня. Привет, байбачки. Фотоаппарат у меня слабый сильно, конечно, приближения не будет. Они сначала спрятали, сейчас повылазили. Два, по-моему, больше их было. Ну давайте, свистите. Не хотят. Попробую подойти, но я думаю, что все, уже убежали. Сейчас постою, может, вылезут. Вот их жилище. Тут их много. Вот еще. Вот он там за травой выглядывает. Сейчас попробую. Вон одна. О, опять сел. Молчит, ничего не говорит. Вот и гора Престин. А это вот такие красивенные яркие. Пока еще весна, все в зелени. Тут среди мела мергеля можно найти белемнит. Это окаменевшие хорды каких-то доисторических кальмаров. Сколько миллионов лет, столько же, сколько и возраст, какой же возраст мела, когда образовывались
на дне доисторических морей. Вот тут покрупнее попался. Не совсем красивый, но сойдет. Бывают и больше, размером с четверть. Ну и то хорошо. Вот короткая дорога домой идет через этот мостик, через Боровую. Но как-то мне он не нравится. Да еще с большим велосипедом. Придется ехать в объезд. Я не умею грибы искать, а вот тут местные товарищи продают.